советское время страна производила до 2 тонн качественного зерна, так как была обеспечена спецтехника. Сейчас в Кыргызстане в среднем производится около 800-900 тонн пшеницы в год, поэтому казахстанская мука и зерно нам необходимо. К тому же наша пшеница из-за климатических условий не дотягивает по клейковине. После развала Союза многие заводы и мукомольные комбинаты закрылись. Чего не скажешь про мукомольный комбинат Түштүк-Дан. Комбинат удалось сохранить и наладить работу, но в последние годы производство сократилось из-за импорта казахстанской муки. Отечественные мукомольные комбинаты сейчас выживают исключительно благодаря своим действиям. Продавать продукцию на внутреннем рынке становится сложнее. Во-первых, сырье, которое привозится из-за рубежа, дорогое. Во-вторых, это контрабандная продукция, которая заполонила рынок. Как известно, после пандемии коронавируса Казахстан запретил экспорт своей пшеницы и муки. Из-за этого цена на муку поднялась. Тогда государство запретило отечественным мукомолам повышать цену на более чем 30%. Но несмотря на это, рынок продиктовал свои условия. Цены поползли вверх. Казахстанская мука начала завозиться в Кыргызстан незаконным путем. Отечественные мукомолы, даже несмотря на то, что качество муки было ничуть не хуже импортной, не смогли реализовывать продукцию в достаточном объеме. В складах мукомольного предприятия ОСО Түштүк-Дан сейчас простаивает большое количество продукции. Курс доллара повысился, поэтому пшеница дорожает. Поэтому мы месяц работаем, 2 отдыхаем. Когда нет работы, мы не можем платить заработную плату. Всем надо кормить свои семьи. Я призываю всех кыргызстанцев поддержать отечественного производителя. В 2015 году в Кыргызстане насчитывалось 62 мукомольных предприятия, но к 2020-му таковых в стране осталось всего 32. Из них 19 приостановили свою работу. Сейчас продолжает работу лишь 11 компаний. Причиной этого является членство Кыргызстана в ЕАЭС и то, что из Казахстана и России в страну зерно завозится контрабандным путем. Мы работали в полную силу, но на рынке не смогли продержаться. Поэтому пришлось с 2015 по 2019 годы закрыть комбинат. За это время мы потеряли большой коллектив. 4 года мы не смогли платить налоги. Самая основная проблема – это контрабанда. Они там диктуют нам цены. Мы вынуждены закупать казахстанскую пшеницу, она качественная. Наша пшеница стоит 12 сомов. Отечественные фермеры не могут ее продать. Наши фермеры не обрабатывают поля. Государству необходимо уделять внимание нашим фермерам. По данным Ассоциации мукомолов, в страну ежемесячно попадает незаконным путем до 35 тысяч тонн муки. Ежегодная потребность Кыргызстана в этом продукте 600 тысяч тонн. В 2019 году отечественные мукомолы произвели лишь 162 тысячи тонн муки, а разница между этими цифрами составляет почти 400 тысяч тонн. Бакыт Кульчуманов, Тынчтык Кульбаев, Нью ТВ.